Представители знака зодиака Рак. Здравствуйте, мои дорогие. Второй расклад на неделю с 23 по 29 сентября. Давайте узнаем, каковы подсказки карт, каковы события ближайшего будущего. Как видят это две колоды. Первая у нас второй иллюминатов и вторая колода – это как совет от ангелов. И мы спросим этот самый совет и карту достанем и откроем ее в самом конце. Итак, неделя не такой большой срок, но все же всегда альтернативный вариант интересно услышать. Или, я надеюсь, мы с вами проведем приятное время, или пазл какой-то у вас, может быть, сложится. Ведь всегда, когда мы смотрим расклады, мы думаем о чем-то своем. Так сознание, наверное, наше устроено. И вот отойти от какого-то шаблона, как мы думали прежде, или допустить, что жизнь наша не бывает полностью предсказуема, всегда хорошо, а иногда даже полезно. Итак, что важно знать? Это у нас будет в нашем еженедельном прогнозе первая карта, или какие энергии, какая сфера жизни для вас будет проигрываться наиболее активно. Что же для вас важно знать? Неожиданности или чего не избежать. Неожиданности возможные. Лучше пусть сюрпризы. Чему сейчас не время или какие энергии вам могут помешать? Что же вам будет помогать? Достанем карту, что скрыто, то, что или вы не видите, или кто-то скрывает. Дела, работа, бизнес, может быть, как и документы, согласование, учеба, энергия финансов на эту неделю и личная жизнь. И какой совет дадут ангелы? Что же будет важно? Своего рода карта экзамена, карта будущего, или это еще не совсем будущее, это где-то переходный момент, когда именно мы сдаем экзамен, может быть и жизненный экзамен. И от того, как мы его проходим, будет зависеть последующий период нашей жизни. Если мы говорим об экзамене банальном, по этой карте может проходить обучение. И вообще где-то карта говорит, если уж мы задали вопрос, что важно знать, вам как будто нельзя останавливаться. Вам нужно как и самосовершенствоваться, или что-то изучать, или какие-то новые горизонты, новые планы перед собой ставить, причем вполне конкретные. Не те, которые из разряда «было бы неплохо», нет, а это вот конкретный план, который где-то, с одной стороны, вы уже можете по пунктам разбить, с другой стороны, готовы корректировать. Жизнь не бывает полностью предсказуема, помните это. Но вот эти знания, они не просто ради любопытства, а как будто то, что вы сейчас учите, буквально, дословно, в последующем вы переложите на практику. И у кого-то это может быть как изучение навыков, скиллов, ремесла какого-то, которое мы можем быстро воплотить в жизнь или создать конкретно какой-то свой проект, и в последующем он нам принесет деньги. У кого-то может быть и курс обучения, может быть, вы проходите онлайн или даже не онлайн, может быть, в университете учитесь или даже не обязательно в университете. То есть все равно для чего-то нам это обучение будет полезно. Мы самосовершенствуемся, мы расширяем горизонты собственных возможностей. И вот для вас это то, что важно знать. Неожиданности. Ну, где-то все то, что я сейчас сказала, и еще в квадрате, можно сказать. В степень как будто возведены эти слова по восьмерке пентаклей, потому что нам говорят, работай, у тебя все получится. Или учи, у тебя все получится. Или пользуйся изучением вот тех вот каких-то навыков или какого-то мастерства задуманного. Может быть, это новое что-то, но то, что вам всегда было интересно и хотелось. Вы оставляли это на потом. Это одна из лучших карт в колоде, в любой практически, как и на деньги, как и на работу. Это карта прогресса, это уже определенный профессионализм. И карта предусматривает как профессиональный рост, так и финансовый доход.
И это у вас в неожиданностях. Значит, будет какая-то возможность. Будьте внимательны. Чему сейчас не время? Знаете, не время, конечно, быть где-то наивным. Семерка всегда мечей выпадает. Это у нас называют картой вора. Хотя и не обязательно вора. Это карта хитрости и обмана. То есть, конечно, мы можем столкнуться с такими людьми, не совсем честными или совсем нечестными. Поэтому на всякий случай перепроверьте пароли аккаунтов, платежные электронные системы. Будьте вот к этому ко всему внимательны. Но я должна сказать, именно в этой колоде значение этой карты забрать свое. И может быть у кого-то из вас и есть пункт в вашей жизни, когда то, что принадлежит вам, по какой-то причине оказалось в чужих руках, и вы хотите забрать свое. Но, может быть, карта с одной стороны нам говорит, тебе придется действовать хитро. Тебе придется, может быть, говорить одно, а думать совершенно другое. Иначе не заберешь ты свое. Почему я так говорю? 7 мечей. 2 меча стоит. И наш герой 5 забирает, как будто эти 2 не мои, и мне они не нужны. Но свое я никому не отдам. Поэтому вот он 5 забирает и очень довольный, его никто не видит. И он уже исчез, считайте. Но, тем не менее, не на этой неделе. Вот какая-то есть история. Не время, может быть, на этой неделе как раз какую-то хитрую стратегию выстраивать. Кто знает. Может быть, события разобьются как-то надлежащим образом, и вы не на этой неделе, а через какое-то время, или вообще сам по себе вопрос решится, или у вас будет какая-то более удобная позиция, или вы что-то изучите. У кого-то это может совпадать с тем, что мне нужно изучить законы, и если вы, к примеру, хотите организовать свое личное дело, и тогда не стоит где-то торопиться или пытаться обойти какие-то важные согласования. Одним словом, не рискуйте собой. А вот быть таким прозорливым, внимательным и совершенно непроницаемым – это то, что вам будет помогать. И что же в целом будет помогать? По 6 мечей это мы переворачиваем страницу, ну, вот как нашей действительности. Это как новые возможности. Это, безусловно, это карта мужества. И в этой колоде карта заслуженного успеха. Это тот успех, который придет через какое-то время. Нам придется к чему-то последовательно прикладывать усилия и при этом быть где-то готовым к неожиданностям тоже. Но это уже ваше есть твердое решение, вот как эти 3 в лодке. Они отплывают от прежнего берега и даже не хотят оглядываться. Вот у вас какой-то путь вперед, мои дорогие, или путь наверх, кто знает. И это то, что вам помогает. Вот такие энергии. С одной стороны, это где-то сила духа, вера в себя самого. У кого-то буквально, может быть, придется поехать куда-то и на месте разобраться с каким-то вопросом или совершить какие-то разговоры важные. У кого-то из вас это будет важный переезд. Для кого-то из вас все-таки у нас мечи, эта карта очень хорошо проигрывается, к примеру. Изучать что-то. Прекрасно. Если вы хотите открыть интернет-магазин, всегда по этой карте проигрывается пространство, эфир, интернет прекрасно. Или когда вы хотите добавить себе популярности, может быть, вы блогер, может быть, вы и влогер, тогда вот как бы заявить о себе нужно, подумать, как расширить вот линейку, допустим, ваших услуг, или того, что вы производите, или, может быть, консультируете, или какие-то курсы, может быть, у вас тоже онлайн. Вот как-то тогда ваш нужно бизнес, если вообще, в принципе, у вас есть личное дело, может быть, оно словно в зародыше, оно вот на самых каких-то начальных этапах. И тогда элемент о себе заявить вы тоже не упускаете, потому что для вас это в конечном итоге увенчается успехом. Продумайте вот этот путь наверх, и это вам буквально помогает. Что скрыто? Не торопись. Вот что-то ты не ускоришь. Может быть и не случайная случайность, которую вы где-то не ожидаете. И тогда для вас, ну, не стоит мешкать. Вот это нам умеренность, терпение именно нужно для того, чтобы что-то не пропустить мимо себя. А оно может быть важно для вас.
И где-то работа с информацией, быть хитрее и изворотливее, видимо, придется. Или никому не давать каких-то обещаний, себя беречь. И вообще по части самосохранения вы можете как-то какую-то интересную многоходовочку сделать на этой неделе. И ваша будет сильная позиция, если вы сами никому о своих далеко идущих планах просто не рассказываете. Ну и где-то терпение, безусловно. Для кого-то из вас дела, работа, бизнес и королева Пентакли – это та, которая сделала себя сама. Всегда королева находится среди райского сада, опять же, который она создала своими руками. И все то, что я с первой карты говорила, у кого-то может очень даже проиграться в том плане, когда вы идете вперед, и вы что-то новое осваиваете, или развиваете, или дополняете. По королеве Пентаклей кто-то из вас может и обустраивать свое жилище. Это может быть творчество или какой-то приток вдохновения, который вы тоже можете переложить на деньги, буквально на какой-то проект, который будет приносить доход. Продумайте, ведь королева Пентаклей сами по себе деньги. Это карта надежного человека. Может быть, у вас и есть такие партнеры, которые конкретно рождены под знаком зодиака стихии Земли. Это у нас Телец, Дева, Козерог, или имеют там асцендент, или сам по себе человек такой. По королеве Пентакли это те, на которых мы можем положиться. Давайте посмотрим, что же по финансам. Ну вот не должно быть какой-то финансовой бреши. В принципе, нам ведь говорят, деньги есть, деньги будут. Но не на этой неделе как вкладываться. Вверху у нас 7 мечей, мои дорогие. Не время что-то приобретать. Я вот могу однозначно сказать. Не время, может быть, где-то пытаться обойти словно какую-то преграду и решить вопрос. Допустим, да, у вас не получилось какое-то согласование совершить. И вы думаете, я сделаю это с помощью денег. Нет, проиграете. Вот какие-то такие мутно-скользкие ситуации, они точно не во благо на этой неделе. Нам же говорят о сохранении. И ты не видишь, у тебя будет какая-то возможность решить любой вопрос. Но это то, что приходит к вам как случайно. Это не то, что вы вот эту многоходовочку где-то выстраиваете, да, а вот есть импульс от того, может быть, она и будет, но она будет от того, что именно к вам придут как какие-то варианты извне. И тогда тоже определенное внимание нужно будет уделить буквально мелочам. Мелочей на этой неделе нет. Поэтому у кого-то это, кстати, может быть ситуация, когда банально дома кто-то хочет что-то купить, приобрести, а вы имеете свое мнение и говорите: нет, не на этой неделе, может быть и не в ближайшее время, потому что здесь что-то очень важное у вас на кону. То, что может быть продолжено в течение длительного времени. Вот этот заслуженный успех. И где-то по королеве Пентаклей надежную позицию тоже есть смысл сохранять. Давайте посмотрим, что у нас в личной жизни нам скажут. А тут глаза разбежались, буквально человек показан. 7 кубков, он смотрит и не знает, что выбрать. Поэтому выбор как будто есть, выбор придется делать. Но делаете его в сторону собственных проектов. Может быть, и согласовывать какие-то вопросы с вашими домочадцами. Но тогда не должно быть каких-то окольных, словно, или, как я сказала, непонятных путей, или двойственной ситуации. Или, мои дорогие, здесь вы как будто не должны кому-то что-то пообещать, что я тебе буду помогать. Или, может быть, даже подписать какой-то документ, а в последующем быть как обязанным или быть в каких-то обязательствах. Потому что поначалу что-то может выглядеть красиво, а какой будет финал, мы еще пока и не знаем, и не можем предугадать. Вы можете и столкнуться с людьми, или познакомиться для тех, кто один или одна. Не торопитесь делать выводы. Для большинства из вас 7 кубков будет означать, правда, какая-то ситуация выбора. Давайте мы узнаем, что же нам скажут карты. Вот интересно, карты нет. Ну, понятно, что в 7 дорог, путей мы одновременно не отправимся. Нам нужно выбрать что-то одно.
И, в принципе, первая карта – это обучение. И мы говорим переходный как раз момент от прежней какой-то ситуации или от прежних берегов на какие-то, может быть, и далекие. Может быть, это у кого-то вопрос конкретно по части поездки будет стоять или переезда куда-то далеко. И тогда вам нужно что-то для себя просчитать. Тогда вот эти карты, семерка мечей, пятерка пентаклей, у вас не должно быть, первое, недопонимания или каких-то белых пятен по вопросам. Те, которые для вас очень важны. Нужно все как будто прояснить, не надеяться на авось. И с другой стороны, финансовую какую-то сторону вопроса нужно тоже просчитать для мелочей. Куда-то, я бы сказала, не торопиться. Может быть, что-то очень интересное и заманчиво, но в последующем оно может как-то обернуться совершенно по-другому. Перекладывайте на себя, мои дорогие, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.